За тройка привезли на осмотр ходовки. Говорят, посмотрите, стук при повороте руля на ходу. Ни на кочках, ни на ямах. Именно на ходу при повороте руля. Всю ходовку обшарили, в принципе, особых вопросов нет. Начали качать на яме. Клиент сказал, что на яме эти звуки проявляются. Сейчас вот такой стук в районе левого переднего порога. Открутили подкрылок, засунули эндоскоп, ничего нет. Эндоскоп опускали сюда в порог, всю панель, все обшарили, все равно стук стоит, найти не можем. В конце концов, снял обшивку, засунул эндоскоп вот сюда. Давай. Опустили эндоскоп, а у нас внизу валяется вот такой болт. И проверяли, качали машину, именно он и качается. Ставь паузу. Быстрее. Поехали. Кто-то сделал это назло.